Что такое парламентаризм и чем занимается Совет городского округа? В школах проходят уроки от депутатов. В тяжелой ситуации, но с добром в душе. Воспитанники приюта за сохранение окружающей среды. Произведение искусства из старых ковров. В музее работает необычная выставка. Теперь об этом и другом более подробно. В эфире городского телевидения выпуск новостей. В студии Наиля Ахмедшина. Здравствуйте. Будущее страны за молодежью. Несмотря на свою банальность, этот лозунг несет в себе важный смысл. Вчерашние школьники и сегодняшние студенты через пару десятков лет станут у руля власти, и от них будут зависеть судьбоносные решения. Поэтому важно уже со школьной скамьи воспитывать в них активную гражданскую позицию. В этом сибайским ребятам помогают депутаты Совета городского округа, которые весь месяц проводят в учебных заведениях города уроки парламентаризма. В актовом зале городской гимназии состоялась встреча депутата Совета городского округа Зайтуны Янбековой с воспитанниками учебного заведения. Открытый урок для учеников старших классов был посвящен истории установления парламентаризма как системы государственного устройства Российской Федерации, учреждения Федерального собрания и деятельности местных депутатов. Школьники узнали о том, как формируются органы государственной и региональной власти, разрабатываются областные и федеральные законы, идет работа с наказами избирателей. Такие уроки помогают повысить гражданскую активность ребят, дают возможность подрастающему поколению лучше узнать о повседневной деятельности депутатского корпуса. Если, с одной стороны, информационное насыщение учащихся знаниями, а с другой стороны, в любом выступлении звучит призыв депутатов, учащимся, где мы призываем быть активными членами нашего общества, нашего города. По инициативе и избирателей, по инициативе депутатов такого рода встречи периодически организовываются. Конечно, как отмечает Зайтуна Рахметовна, на уроках обществознания старшеклассников знакомят с основами государственного устройства и принципами разделения властей. Однако возможность узнать о законотворческом процессе в ходе прямого диалога с депутатом совсем другой образовательный опыт. Полученные в процессе урока знания и впечатления будут способствовать формированию учащихся уважения к закону, позволит усилить интерес к истории родного края и страны. Не исключено, что кто-нибудь из школьников, побывавших на уроках парламентаризма, станет депутатом местного совета, регионального Курултая или даже Государственной Думы. А кто-то уже в ближайшем будущем захочет принять участие в разработке законопроектов. Например, в составе молодежного парламента при Совете городского округа города Сибай. Ринат Музафаров, Алик Кадыров, Гульгина Раскильдина, телекомпания СТВ. Ежегодно весной по всей республике проходит экологическая акция «Посади дерево». Жители всех населенных пунктов выходят на улицы, чтобы озеленить территории новыми саженцами. Сегодня в Сибае установилась теплая погода. Этим не преминули воспользоваться воспитанники детского приюта «Доверие». Вместе со своими педагогами они внесли свой вклад в сохранение окружающей среды. Старинная японская мудрость гласит: если человек загадывает на года, он сеет хлеб. Если человек загадывает на десятилетия, он сажает дерево. Сделать вклад в экологически хорошее будущее нашей планеты мы можем уже сегодня, приучая молодое поколение любить и уважать природу. Отличный способ привлечения детей и молодежи к деятельности по охране окружающей среды – это посадка деревьев. Администрация и педагогический состав детского приюта «Доверие» с наступлением теплых дней вместе со своими воспитанниками собрались на территории учреждения, чтобы в рамках республиканской акции посадить саженцы. Но перед этим для детей был организован настоящий праздник с играми, песнями и танцами. Посмотри, какое небо голубое, отчего так птицы весело поют. Нам хочется, чтобы наши дети выросли воспитанными, чтобы они любили природу, берегли свой родной край. Ну и мы пытаемся это сделать уже сейчас. На территории нашего приюта много очень разных растений. Будем вместе сажать цветы в этом году. Построим теплицу, посадим огурцы, помидоры. Мы будем приучать детей и к труду, и к тому, чтобы они берегли наш край, природу и нашу родину. Праздник удался. Дети с удовольствием плясали, подпевали, принимали участие в
в играх, развлекались. Воспитанники приюта любят такие мероприятия, где они, несмотря на трудную жизненную ситуацию, могут радоваться жизни и улыбаться. Такой праздник для детей, конечно, очень значим. Именно связь с природой дает возможность стать детям, находящимся в трудной жизненной ситуации, стать более добрее. И сегодня вот этот праздник, я думаю, совершился. Дети получили заряд бодрости. И, надеюсь, год экологии на этом не завершится. Они еще продолжат мероприятие, посвященное этому году. Как говорят педагоги приюта, их воспитанники – ребята смышленые, ответственные и трудолюбивые. Они всегда готовы творить добрые дела. Поэтому в числе первых взяли в руки лопаты и отправились копать лунки для елей. И вот обратите внимание, вот у каждой елочки есть направляющее на север. Вот это вот направление, оно должно всегда смотреть на север. У нас север вот в этом направлении. И вот мы таким образом ее ставим. И теперь начинаем прикапывать. Я люблю природу, я за ней ухаживаю. Вот я сегодня посадила елку. И я люблю очень сажать растения, и я никогда не бросаю мусор. Ребята из приюта внесли свой вклад в сохранение окружающей среды. К этому они призывают и всех горожан. Евдокия Титаренко, Данила Алибаев, Радмир Исенгулов, Любовь Карпова, телекомпания СТВ. Власти Сибая обеспокоены ростом преступности среди несовершеннолетних. Всего за 3 месяца текущего года рост составил 266,7%. Это 11 преступлений против 3 за аналогичный период прошлого года. Такие цифры прозвучали на расширенном заседании комиссии по делам несовершеннолетних. Анализ и профилактика безнадзорности и правонарушений среди несовершеннолетних. Так обозначили тему расширенного заседания комиссии по делам несовершеннолетних, на которое пригласили специалистов различных служб и руководителей учебных заведений. Повод отнюдь неприятный. Год только начался, а уровень преступности зашкаливает. Рост преступности составляет 266,7%. Из данных преступлений в группах совершено всего 2 преступления. 8 лиц участвовали в совершении преступлений. В прошлом году было 5 лиц. Рост на 80%. Из данных подростков 4 подростка были судимы ранее. 5 подростков на момент совершения преступления находились в состоянии алкогольного опьянения. Преступления, совершенных в организованной группе лиц, не зарегистрированы. Как отметили на заседании, из 11 преступлений 4 совершены в общественных местах в ночное время суток. По видам это кражи, умышленное причинение вреда здоровью средней тяжести, вымогательство, угроза убийством, незаконное изготовление оружия. В тревожном списке учащиеся 3 городских школ и 2 колледжей. На профилактическом учете комиссии по делам несовершеннолетних состоят 46 подростков. За 3 месяца этого года был составлен 71 административный протокол. 11 несовершеннолетних привлечены за распитие спиртных напитков, среди которых и школьники, и студенты. Члены КДН обеспокоены ростом количества родителей, не исполняющих свои обязанности. Анализ показал, что большая часть оступившихся детей воспитывается в неблагополучных семьях. Также статистику портит повторное совершение преступлений одними и теми же лицами. В течение всего заседания звучали практически одни и те же фамилии. Вопрос, обозначенный сегодняшней повесткой дня, острый и злободневный, отметили присутствующие. Работу с профилактикой нужно усиливать, особенно тогда, когда близятся летние каникулы, и подростки в большинстве случаев будут предоставлены сами себе. Лиана Кириллова, Айгуль Хамитова, Али Кадыров, Любовь Карпова, телекомпания СТВ. С целью профилактики противоправных действий среди несовершеннолетних в течение 2 недель во всех учебных заведениях города проходит оперативно-профилактическая операция «Дети России-2017». На одном из мероприятий побывала Евдокия Титаренко. Среди населения, а в особенности среди подростков, часто бытует ошибочное мнение, что наркотические вещества можно разделить на так называемые тяжелые и легкие. По мнению непросвещенных граждан, наркотики, которые в большинстве своем имеют растительное происхождение, особого вреда для организма не несут. Однако, по словам специалистов, разница лишь в том, что при употреблении несинтетических дурманов накопление ядов в организме протекает менее заметно. Последствия любых одурманивающих препаратов поистине ужасны и необратимы.
Верить, что существуют безопасные виды наркотиков, опрометчивы и глупы, говорят специалисты. От этого смертоносность психотропных веществ не меняется. Об этом и другом представители отделения по делам несовершеннолетних рассказывали на профилактической встрече учащимся школы номер 5. Во всех школах будут именно организованы такие лекции для того, чтобы в будущем дети знали о последствиях употребления наркотических веществ и недопущения с их стороны правонарушений и преступлений. В основном в такое неприятные моменты попадают те дети, которые не знают свои обязанности, которым родителями не доносится правильная информация. Помимо беседы антинаркотического характера, присутствующим на лекции ученикам была приведена статистика по подростковой преступности. На сегодняшний день на учете в отделении по делам несовершеннолетних полиции за употребление наркотических средств состоят 4 юных сибайца. Если сравнивать с прошлыми годами, уровень преступности среди подростков вырос. Потому в целях предупреждения подобных фактов полицейские призывают родителей и преподавателей регулярно проводить с детьми воспитательные беседы об опасности и последствиях любых незаконных деяний. Подрастающему поколению, в свою очередь, необходимо быть осторожными и остерегаться любых опасных приключений. Евдокия Титаренко, Рустам Имангулов, Гульгина Раскильдина, телекомпания СТВ. В рамках Года экологии в Сибайском доме молодежи прошел первый фестиваль-конкурс рабочей молодежи «Знатоки родного края». Главным условием было не профессиональное мастерство, а знание достопримечательностей Башкортостана. Первый экофестиваль рабочей молодежи нашего города собрал наиболее активных и творческих участников. Мероприятие под звучным названием «Знатоки родного края» прошло в Доме молодежи. Инициаторами такого новшества выступили отдел молодежи и детский эколого-биологический центр. Свои команды на конкурс выставили представители Центральной городской больницы, информационного расчетно-кассового центра и бизнес-центра «Деловой мир Зауралья». Они подготовили свои интересные выступления, посвященные Году экологии и особо охраняемых природных территорий по Республике Башкортостан и Российской Федерации. Зрителями у нас здесь сегодня студенты, активная молодежь, члены общественных организаций. Надеемся, что борьба будет честной и что данное начало, данная искорка зажгется. И в каждом учреждении по городу пройдут аналогичные мероприятия, а может быть даже наш опыт перенимет и республика, и другие города. Проводимый экофестиваль преследовал несколько целей. Помимо повышения экологической грамотности, это, конечно, возможность молодым сотрудникам городских организаций встретиться и пообщаться в неформальной обстановке, когда сухие доклады заменяют интересные и познавательные конкурсы. Мы принимаем первый раз на таком мероприятии, как рабочая молодежь города Сибая или же молодые предприниматели именно в сфере предпринимательской деятельности. Мероприятие организовано в первый раз. Надеюсь, пройдет все успешно, и мы победим. Наша команда называется «Экологический десант», то есть экодесант. И девиз нашей команды – мы не хотим стоять в стороне, мы за порядок на нашей земле. После конкурса приветствий участников проверили на знание достопримечательностей и исторических памятников родного края. По представленным фотокадрам необходимо было угадать, что на них изображено. Организаторы подготовили для участников и много других испытаний. Среди них тесты на знание лекарственных растений и животных Башкортостана, состязание капитанов, музыкальное домашнее задание и даже конкурс «Угадай мелодию». С особым интересом команды подошли к конкурсу костюмов, когда необходимо было из бросового материала сотворить оригинальный наряд. Так, Дилара Галямшина, сотрудница информационного расчетно-кассового центра, представила на суд жюри красивый образ лебедя, созданный из подручных средств. Образ лебедя у меня, так как занесенный в Красную книгу по республике и вообще, наверное, в мире. Костюм мы рекламируем, что можно из бытового материала сделать какие костюмы красивые, замечательные. Башкортостан богат красивыми местами, многие из которых до сих пор не до конца изучены. И здесь вариант только один – брать снаряжение и отправляться в походы. Именно так и поступают активные молодые люди, которые стали участниками экофестиваля. В рамках конкурса они также подготовили видеопрезентации своих путешествий по родному краю. То уже давно на кусочки комочки развалилась бы, наверное, земля. Если б жили все в одиночку точку, то уже давно на кусочки комочки развалилась бы, наверное, земля.
За несколько часов, в течение которых шел конкурс, команды успели не только подружиться, но и узнать многое о родном крае. Жюри же подвело итоги. Первое место между собой поделила молодежь Центральной городской больницы и ИРКЦ. Организаторы же планируют превратить экофестиваль «Знатоки родного края» в традиционное мероприятие. Лиана Кириллова, Данила Любаев, Али Кадыров, Любовь Карпова, телекомпания СТВ. И последнее. Необычную выставку горожане могут увидеть в Сибайском историко-краеведческом музее. Свои работы выставил заслуженный художник Республики Башкортостан, член Союза художников Российской Федерации Василь Хананов. В чем же необычность его картин, смотрите далее. Винно-красный закат, охра пустыни, глубина синего неба, голубые переливы родников, портреты восточных красавиц. Все очарование прекрасной и самобытной страны нашло свое отражение в творческих работах известного башкирского художника Василия Хананова. Его персональная выставка «Персидские мотивы» в эти дни развернулась в Сибайском историко-краеведческом музее и стала частью большого проекта «Азия». Данная выставка, которая называется «Персидские мотивы», имела в 2014 году триумфальный успех в Уфе, в Конгресс-холле демонстрировалась. Также до нас она демонстрировалась в картинной-галерее города Стерлитамак, города Салават. И вот сейчас она у нас. Как вы можете видеть, здесь автор применяет оригинальную технику. Это не просто картина, написанная маслом на холсте. Здесь в ковер вбиваются портреты женщин, графические изображения, которые располагаются на фоне стихотворений Есенина, его поэта, потому что Есенин еще в 20-е годы также стремился в Персию, но не смог попасть, но зато создал целый цикл стихотворений «Персидские мотивы». И вот в 2013 году Василь Хананов также побывал в Тегеране, и Восток его очаровал, и он тоже решил создать вот такой свой проект «Персидские мотивы». Персидские, турецкие, татарские и другие ковры подчас находились Василием Ханановым среди рухляди и на чердаках. И затем кропотливыми движениями в самом центре полотна появлялись портреты людей, тексты писаний, строки и стихотворений. Чем старше возраст ковра, тем он ценнее, признается художник. В новых нет жизни, нет истории. В процессе работы над проектом он использовал только натуральные материалы – какао, шафран, глину, натуральные красители. Такой природный подход к созданию шедевров посетители выставки оценили по достоинству. Мне понравилась картина, вот эта картина с изображением поэта Сергея Есенина, потому что так как я люблю этого поэта и стихи его. Каждая работа художника наполнена смыслом и любовью. Полюбоваться оригинальными картинами и погрузиться в очарование Востока в рамках персональной выставки сибайцы могут до 20 мая. Лиана Кириллова, Альмира Ишкуватова, Али Кадыров, Гульгина Раскильдина, телекомпания СТВ. Такими были новости вторника. Самую актуальную информацию вы всегда можете посмотреть на нашем официальном сайте sibaytv.ru. А я прощаюсь с вами. Всего доброго и берегите себя.